чем отличие Португалии от Грузии это то, что ты только подходишь к пешеходному переходу, даже там метров 10 до него, а машины уже все э, трусливо останавливаются задолго до пешеходного перехода, чтобы тебя остановить. В Грузии ты же можешь просто уже по пешеходному переходу идти, а тебя могут, ну я не проверял, но я думаю тебя переедут и не заметят и поедут дальше, потому что пешеход там это никто, а в Португалии как бы здесь вся страна, она в первую очередь для пешеходов, потом для велосипедистов, для, ну, для людей, короче. А машины, они трусливо жмутся по обочинам, там ищут место, где им парковаться, где им можно, не можно ехать. Но только что просто проходил, там человек резко затормозил. Ну это видно, что люди очень-очень заранее притормажит, они видят не то что ты там только подходишь к переходу, он уже остановится, постоит спокойно подождет, пока еще какой-то пешеход там идет, он его подождет, пропустит. и э, как бы ну тут нету такого, что если ты купил машину, значит ты крутой парень, а кто ходит пешком, значит он лох. В Португалии такого нету. Ну я уже забыл, как в Украине, конечно, но в Грузии есть такое, такое еще пацаньячо, я еду на машине, что буду штормозить, останавливаться, опять газовать. Если ты можешь просто подождать на пешеходном переходе, пока все машины приедут и идти дальше. А это, кстати, океан. Там где-то дальше Соединенные Штаты Америки через, я не знаю, сколько тысяч километров. Ну там вот где-то бескрайний океан. Автобусные билеты теперь можно заказать через приложение Рубикон.